Представьте, что вы смогли бы увидеть, как протекает жизнь Вселенной. Или как на ваших глазах меняется Земля на протяжении тысячелетий. Мне в моей работе очень удобно измерять время миллиардами лет. Хотя кому-то это может показаться весьма странным. Вот она, Земля! Земля, Бёрдок! Ура! Сегодня мы можем проследить ход изменений в любом масштабе времени. С интервалом от 1 дня до миллионов или миллиардов лет. Мы живем, не замечая границ времени, а весь фокус в том, чтобы понять, как его куски соединяются между собой. Если вы хотите определить возраст льдов, то, как ни трудно в это поверить, вам придется восстановить ежедневную картину поведения облаков. А для ученых каждая шкала времени — это новое окно в мир. Это способ совершить удивительное путешествие в мир времени, изучая время. Еще один день на планете Земля. Мы просыпаемся каждое утро, и каждый вечер мы вновь отправляемся спать. Почему? Каждый день встает и заходит солнце. Вам кажется, что картина за окном не меняется. Вы видите небо, вы видите деревья, вам кажется, что так было всегда. Но наш мир постоянно меняется. Мы можем только представить себе, как это происходит, мысленно перемещаясь по шкале времени. И вращение Земли, и погода, и смена времен года, и изменение климата — все. Все это включает в себя ход времени, вплоть до цикла изменений Солнечной системы. Земля существует во всех временах, во всех пространственных измерениях, от межмолекулярных до межгалактических. Нельзя понять, что происходит на Земле, если не прибегнуть к различным масштабам изменения времени. Если происходящее вокруг нас протекает либо слишком быстро, либо слишком медленно, то мы не замечаем его. Но представьте, что вы можете видеть изменение фаз Луны. Или наблюдать, как набухает и распускается почки на деревьях весной. Или видеть, как ледник перемещается в новую ледниковую эру. Сегодня, благодаря новым технологиям, ученым удается пролить свет на то, какие силы изменяют наш мир в самых гигантских масштабах времени. Главная задача науки — сформулировать вопросы, которые не вмещают в себя частная жизнь каждого из нас, а также прибегнуть к таким временным масштабам, которыми мы обычно не пользуемся. Наука изменяет нашу привычную перспективу. Меняются времена года, ледниковые периоды, сдвигаются континенты. И все это неразрывно связано с тем, что происходит здесь и сейчас. Два 2:30 ночи. Ураган 3-й категории обрушился на побережье. Каждое его мгновение кажется вечностью. Он рушит все на своем пути, все на сотни километров вокруг. За считанные минуты высвобождается энергия, эквивалентная энергии ядерной бомбы. На рассвете шторм двинулся на север, теряя силу в пути. Ущерб, который он причинил, оценивается в размере более 4 миллиардов долларов. В разгар буйства стихии ученые не в состоянии ответить на этот вопрос.
Они должны изучить более протяженный промежуток времени по шкале дней. Земля делает полный оборот вокруг своей оси за 24 часа, что определяет наиболее естественную единицу временной шкалы на Земле. В Национальном центре по изучению ураганов в Майами синоптики сосредоточены на временной шкале, интервал которой равен суткам. Сегодня Рик Кнап не спускает глаз с зоны пониженного давления далеко на востоке, которая вызывает волну. Мы следим за всеми и за каждой волной, рожденной у берегов Африки. Именно эти места являются колыбелью почти каждого тропического шторма и урагана, а также большинства ураганов, которые формируются в бассейне Атлантики. Задача Кнаба — наблюдать за половиной полушария. Он знает, что любая незначительная рябь на воде далеко в море может оказаться катастрофой у берегов Америки. Сейчас уже прошло около 4 суток с того момента, как волна пересекла берег Африки. Видите, вот тут справа изогнулась линия облаков. Это тревожные наблюдения. И вот мы уже видим, как здесь начинает образовываться нечто угрожающее. День 6. Теплый влажный воздух, ринувшийся с поверхности океана, усиливает мощь стихии. Эта тропическая волна, за которой мы следим последние 8 дней, встретилась с хвостовой частью фронта холодного воздуха. В условиях, когда сила урагана становится сравнимой с силой вращения Земли, такой тропический циклон способен влиять на ее вращение. Он превращается в тропический ураган, когда скорость поддерживающих его ветров начинает превышать 65 км в час. 10 дней. Теперь мы должны всерьез подумать о том, что грозит полуострову Флорида и островам Флорида-Кис. Буря нарастает с каждым днем. Еще несколько дней ситуация станет совсем скверной. Самые мощные поддерживающие ветры достигли силы тропической бури. Это тропический ураган. Когда стихия достигает такого статуса, мы даем ей имя. Ураган назван именем Рита. Он смещается к западу, направляясь к громадному скоплению теплой воды. На 13-й день скорость ее ветров может превысить сотни километров в час. К югу от Ки-Веста мы наблюдаем ураган второй категории, который может двинуться на Мексиканский залив. В любое время залив может стать эпицентром урагана, поскольку он направляется именно туда, но по пути он может обрушиться на любой участок суши. Благодаря предупреждению Национального центра по изучению ураганов, 3 миллиона человек эвакуировались из зоны бедствия. Рита только один из 15 ураганов в Атлантике, в которой за сезон образуется гораздо больше ураганов, чем фиксируется. Что делает этот период таким опасным? Ученые не могут ответить на этот вопрос, изучая каждый ураган в период его действия или все ураганы за сезон. Они должны посмотреть, что происходит, если измерять время по шкале с более продолжительным интервалом, а именно десятилетиями. Смена времен года приносит изменения. Каждый год лес расцветает, разрастается, затем увядает и засыпает под снегом до новой весны. Через десятилетия лес полностью восстанавливается после пожара. Теперь наблюдение за изменениями, происходящими год от года в последние десятилетия, мы ведем со спутников. То, что мы действительно пытаемся сделать в НАСА, так это понять, как меняется Земля и как эти изменения влияют на жизнь на нашей планете. Теперь, наблюдая из космоса за тем, что происходит в небе, мы смогли увидеть то, чего прежде никогда не удавалось увидеть. Теперь, ведя наблюдение с орбиты, ученые могут увидеть, как распространяются по земному шару температурные или погодные изменения. И какие превращения претерпевает температура поверхности морской воды в океанах сразу всего земного шара. Они также могут проследить, как эти изменения влияют на рост планктона в воде и растений на суше.
Теперь представьте, что вы обыкновенный человек, живущий в своей коротенькой шкале времени, способный видеть все это. Причем для этого не нужно сидеть десятилетиями на одном месте и наблюдать, какие изменения происходят на Земле. Для того, чтобы увидеть, как проносятся десятилетия, необходимо избрать подходящий инструмент для измерения времени, а также соответствующий ход мыслей. Большинству людей действительно сложно представить себе, какие изменения происходят на протяжении десятилетий. Но для климатических систем даже небольшие изменения, происходящие от десятилетия к десятилетию, приобретают решающую важность именно в том, как они влияют на нас. Том Делворс живет в ином временном исчислении, не так, как большинство из нас. Неожиданно пришедшая в голову мысль может вылиться в научную статью, которую ты напишешь какое-то время спустя. Большинство ученых — это люди, живущие подчас только своими идеями. Изучение климатической системы может стать страстью. Мне кажется, что такая страсть охватила и меня. Делворс полностью погружен в события, отстоящие друг от друга на десятилетия. Климатическая система очень сложная, в ней легко заблудиться. Чтобы понять, как климат изменяется на протяжении длительного времени, он создает цифровые модели. Мы создали компьютерные модели. С их помощью мы можем поставить множество различных компьютерных экспериментов на нашей виртуальной планете Земля. Теперь мы можем реально представить себе, как Атлантика меняется на протяжении десятилетий. Лучше всего иметь перед глазами наглядный вариант. Делворс хочет узнать, что влияет на зарождение ураганов, когда наступает их сезон. Он вводит в задачу различные комбинации факторов и смотрит, к чему это приводит. На формирование урагана может повлиять как фактор температуры, так и содержание соли в морской воде, а также изменение вулканической активности, человеческой деятельности, парниковый эффект. Важно, как образуются облака. Он складывает вместе все эти факторы и получает образец поведения своей виртуальной Атлантики. Она меняется от десятилетия к десятилетию, становится то теплее, то холодней, то более склонной к зарождению ураганов, то менее. Его модель зачастую весьма точно отражает реальность. Существует цикличность наступления сезонов ураганов. Каждая линия — это путь урагана. В 50-х годах эти сезоны были интенсивными. К середине 80-х годов их интенсивность спадает. В настоящее время они вновь активизируются. Они усиливаются примерно через каждые 20-40 лет. Это немного напоминает маятник, который качается туда-сюда. Несколько десятилетий держится тепло, потом в течение нескольких десятилетий становится холоднее. Нам кажется, что еще во многом придется разобраться, прежде чем мы поймем, почему в середине 90-х годов было так много ураганов. В самом деле, почему? Быть может, явления, повинные в зарождении ураганов, следует изучать в другом временном измерении. Например, по шкале веков. Если бы мы могли наблюдать движение столетий, мы бы увидели, как приходят в движение пласты Земли. Безжалостные прибои неумолимо разрушают береговую линию. В ходе последнего ледникового периода отступавшие льды отщепили Британию от Европы. Течение веков круто изменило океаны. Их воды описывают вокруг Земли гигантские петли, получившие название «глобальный конвейер». Теплые потоки из тропиков следуют на арктический север. Следуя по этому пути, они создают в Северной Европе ее относительно умеренный климат. Что управляет этой системой? В Северной Атлантике вода становится холоднее, а испарение способствует увеличению концентрации соли в воде. Это делает воду тяжелее. Более тяжелые массы воды тонут, что создает гигантский ворот, который приводит в движение конвейер. Полный оборот всех вод, всех океанов длится сотни лет. Но ученым удалось выяснить, что скорость конвейера меняется. А это объясняет, почему возникают ураганы. Когда конвейер движется быстрее или более интенсивно, то в Атлантике тепло. А именно в теплых водах Атлантики зарождаются ураганы. Цикл образования ураганов может зависеть от скорости океанского конвейера, а также от взаимодействия факторов вне нашего поля зрения.
Когда вы находитесь на берегу, то видите поверхность волн, изменения которой обычно происходят по временной шкале с интервалом примерно в 10 секунд. А приливы и отливы обычно происходят по временной шкале с интервалом в сутки. В океане имеет место явление во всем диапазоне временных шкал с интервалом от нескольких секунд до столетий. Любое изменение поведения конвейера оказывает огромное влияние на климат. Но как увидеть изменения, простирающиеся в веках? Мне кажется, нам кое-что удалось. Брэк Оуэнс из Института океанографии в Вудс-Холле нашел простой способ. Океанский планер — это инструмент, который скользит по воде так же, как планер в атмосфере. Вот так, хорошо. Он делает измерения в условиях океана. Он может находиться в воде от 4 до 6 месяцев. Все нормально? Подключай. Сейчас мы инициализируем его. Думаю, нам на этот раз удастся запустить его примерно на 3000 километров. Так, теперь мы знаем, где мы. Правильное начало — залог успеха. Я очень привязан к нему и часто ловлю себя на том, что отношусь к нему как к послушному ребенку, который хорошо и правильно выполняет все мои задания. Водный планер отправляется в путешествие по Атлантическому океану. Он соберет показатели температуры, уровня солености воды, скорости потоков и другие данные. В нем предусмотрен весьма эффективный блок питания. Батарея перемещает его центр тяжести, изменяя его положение в воде. Он медленно тонет, а затем снова всплывает. Он может преодолеть 1000 километров, затратив на это минимум энергии. Примерно каждые 6 часов он посылает Оуэнсу свои данные, а Оуэнс может скорректировать его курс. Он всецело поглощен своей идеей. Я понял, что не могу оторваться от своего подопечного. В этом мне помогает моя жена. Через некоторое время Оуэнс надеется запустить целый флот водных планеров, который будет наблюдать за океаном. Но сегодня с водным планером что-то случилось. Вы думаете, он где-то застрял? Думаю, да. Он дергается, но не может вырваться. Он уже около 4 месяцев не может вырваться из водоворота. Его засосало. Она засасывает направо. Да. Она засасывает направо, он пытается вырваться, не может. Боюсь, это надолго. Надеюсь, что аккумулятор еще не сел. Да, батареи работают. Но мы ничего не можем сделать. Водный планер может действовать еще неделю. Теперь Оуэнсу остается надеяться только на исследовательское судно, которое скоро выходит в море. А если Океанус отправится по пути исследования водного планера, то его можно будет спасти. Как видно, это наше первое испытание, и мы надеемся с ним справиться. Эта миссия возложена на Рут Карри, коллегу Оуэнса из Вудс-Холла. Каждые 2 недели у нас случается нечто подобное. Мы рады будем помочь вам в ваших измерениях по линии W. На следующей неделе мы снимемся с якоря. Мы тоже волнуемся и хотим найти ваш планер. Да, мне бы тоже очень хотелось это. Я исследую весь водный столб. Я исследую свойства воды в океане и то, как они меняются с течением времени. Карри изучает тенденции изменений условий в океане. Когда мы перешли к более крупным масштабам измерения времени, мы смогли увидеть, как происходят более крупные изменения. Карри внимательно изучает глобальное потепление, как оно влияет на Северную Атлантику. Это место критического смещения потоков, в котором они тонут, что приводит в движение конвейер. Все дело в плотности воды, которая изменяется либо при изменении количества свежей воды, либо количества соли в ней. Соленые потоки — это важный фактор. Да. Сравнимые разве что. Соль делает воду более тяжелой, что заставляет ее опускаться вниз. Но Карри удалось обнаружить, что за последние 50 лет Атлантический океан стал менее соленым. Почему? Деятельность человека вызывает потепление на Земле, что приводит к таянию полярных льдов и добавлению свежей воды в океан.
К чему это может привести? На этот счет существуют самые различные сценарии. Подъем уровня моря, засуха и даже возможность вымерзания Северной Европы. В настоящее время океанский конвейер весело пыхтит. Он приносит океану тепло из северной части тропиков на своем пути в Арктику. Но если таяние льдов Гренландии и Арктики будет продолжаться, добавляя свежей воды в океан, то в системе будет меньше соли, что замедлит ее движение. Конвейер прекратит доставлять теплую воду на север, и температура в северных широтах может резко понизиться. Мы не знаем, может ли циркуляция в океане резко измениться. Это не так-то просто. Мы никогда не проводили измерения реального замедления океанского конвейера на протяжении нашей жизни. Поэтому нам остается только делать предположения. Кари пытается заменить догадки реальными сведениями, проводя измерения с борта Океануса. Сегодня ей удалось добыть сюрприз. Водный планер спасен. Теперь он может рассказать о своем подводном путешествии, помогая ученым понять причины изменения климата Земли. За последние 20 тысяч лет сначала доминировал ледниковый период, а затем в течение 10 тысяч лет в результате прироста суши от ледникового периода преобладал относительно стабильный климат. Сегодня нам представлен совершенно иной сценарий. Атмосфера стала совершенно иной. Мы выбрасываем в нее огромное количество парниковых газов, и мы совершенно не знаем, к чему это может привести. Что может изменить климат на Земле так, чтобы он вернулся в ледниковый период? Чтобы узнать это, следует измерять время тысячелетиями. Ученые ищут ключ к разгадке изменения климата на протяжении тысячелетий в химическом составе древних ледников. Вот зачем эта команда оказалась на горе Карапуна, в перуанских Андах. Они подняли 6 тонн груза на высоту более 6400 метров. Что заставило их сделать это? Знание того, что тропики – это динамо-машина мирового климата. Если говорить о том, как работает климатическая система, то прежде всего следует уяснить, что реальные изменения климата Земли приходят из тропиков. Не следует забывать, что мы живем на земном шаре, 50% которого занимают тропики. А в тропиках есть только одно место, где можно найти древние залежи льда. Это вершины гор. Человек, которому принадлежит мировой рекорд по продолжительности пребывания на высоте более 5500 метров, это Лони Томпсон. Я человек с призванием, да. Если рассматривать временную шкалу, по которой мы работаем, изучая ураганы, то на ней события, протекающие на протяжении миллионов лет, происходят за очень короткий период времени, как будто мгновенно. И только понимая, что каждое из этих событий происходит в свое время, мы можем каким-то образом разобраться со всей системой. Для Томпсона ледники — это капсулы времени, в которых заключены ключи к разгадкам событий из глубины тысячелетий. За климатом необходимо наблюдать и сегодня. Минус 30 и без перчаток. Так можно и руки отморозить с этой техникой. Экспедиция — это не пара пустяков. Это испытание. Здесь и холодно, и ветер дует. И меню не очень разнообразное. И воздуха маловато. И вообще это нелегко. Чем глубже они просверливают толщу льда, тем в более далекие времена попадают. На этой глубине слои льда такие тонкие, что их трудно различить. Они дают усредненные показатели вокруг одной точки, будто они нарастали по 2 сантиметра в год. Каждый метр льда дает нам информацию примерно о 80 годах. После 8 недель сверления лед кончился. Все, земля, земля! Бедрак. Дальше не пройти.
Теперь вниз, унося с собой свои драгоценности, лес замороженных дождей, прошедших когда-то в древности. Уносим почти 183 метра ледяных стержней, добытых нами на вершине горы. Здесь, в нашем ледяном архиве, образцы хранятся при минус 30 по Цельсию. Они ждут своего изучения в лаборатории. Гималаи, Килиманджаро, Анды. Здесь, в глубокой заморозке в Огайо, Томпсон и его команда собрали образцы в виде стержней льда со всех тропических пиков всего мира. Здесь лед раскрывает свои секреты. Химический состав каждого ломтика рассказывает о климате своего времени. Но определив возраст углерода, Томпсон сталкивается с неразгаданной тайной. Последний ледниковый период начался примерно 100 тысяч лет назад. Эта дата стала известной после исследования образцов полярного льда. Томпсон предположил, что более глубокие концы стержней должны были быть образованы именно в это время, но это оказалось не так. У нас имеются образцы льда с разных широт, причем старейшему из них 25 тысяч лет. Но почему нет образцов, образованных ранее? Потому что существуют такие моменты в науке, когда вам только кажется, что вы хоть что-то понимаете. Если ледниковый период был наиболее выражен сотни тысяч лет назад, то почему на соответствующих широтах нет льда? Оказалось, что ответ на этот вопрос связан с вращением Земли. Земная ось медленно вращается, причем период ее вращения составляет 23 тысячи лет. Ориентация земного шара относительно направления солнечного тепла меняется, а это, в свою очередь, влияет на то, в каких местах планеты идет дождь. То есть полоса дождей на Земле смещается с севера на юг тропиков. Синхронно с вращением Земли перемещается и полоса выпадения осадков. Для образования ледника необходимы два фактора. Во-первых, это соответствующая температура, то есть должно быть достаточно холодно, а во-вторых, это вода. Оказалось, что во время последнего ледникового периода в тропиках было необычайно сухо. Но вращение земной оси – это только часть замысловатого танца Земли при вращении ее вокруг Солнца. Во время вращения нашей планеты ее ось не только вращается, но и наклоняется. Причем угол ее наклона также меняется с периодом в 41 тысячу лет. А при таком наклоне оси орбита Земли изменяется от круглой до овальной, и цикл этих изменений составляет 100 тысяч лет. Вот сочетание этих трех факторов и определяет климат Земли. Иногда эти факторы усиливают друг друга, а иногда гасят. Когда результирующее движение Земли происходит правильно, ничто не может остановить холод, и тогда наступает ледниковый период. Ледниковые периоды можно сравнить с пульсом Земли. Изучая образцы льда, я вижу перед собой историю, архив нашего прошлого, движение сквозь время. Изучая свои образцы, Томпсон пытается понять последний ледниковый период. Но существовало множество ледниковых периодов, и чтобы понять их, нужна другая шкала измерений. С интервалом в миллионы лет. Довольно странно думать о людях в геологической перспективе. Мы, как вид, проживаем на Земле, возможно, в течение последних 70 тысяч лет. По геологическим часам это всего лишь мгновение. Эта команда пытается понять самый эпический климатический цикл планеты. Они намерены искать ключ к разгадке в океанских глубинах. В молодости, думая о выборе своего жизненного пути, я всегда хотел заниматься тем, чем мне нравилось заниматься на каникулах. Мы находимся примерно в 8 милях от берега Пуэрто-Рико. Собираемся погрузиться в эту голубую воду, где намерены собирать фораминиферы.
Фораминиферы или форамы — это вид планктона. Это крошечные организмы размером с булавочную головку. Скопление достаточного количества раковин этих крошечных моллюсков на протяжении достаточного времени становится важным компонентом земной коры. Умерший планктон тонет в воде, выстилая морское дно. Чем глубже он залегает, тем он древнее. Представьте увеличение толщины покрытия на 2,5 сантиметра за миллион лет, в течение нескольких десятков миллионов лет, сотен миллионов лет. И вы неожиданно получаете залежи карбоната кальция толщиной в километры, которым покрыто дно океана. И все это благодаря этим микроскопическим раковинам. Взгляните на утесы за нами. Это наслоение. Они образовались из скелетов кораллов и фораминифер. Каждая раковина форама несет в себе химический отпечаток своего времени. В них зафиксирована вся информация об окружающей среде. Эти раковинки — ячейки памяти, в которых зафиксирована информация по микрохимии прошлых времен. Форамы хранят информацию о миллионах лет истории Земли. Для геологов эти раковинки — то же, что и образцы льда. Это вехи, по которым они реконструируют климатические циклы. Они изучают окаменелые останки фораминифер, живших сотни тысяч лет назад. И по этой информации, которая оказалась зафиксированной в химическом составе этих раковин, ученые могут реконструировать состояние океана, в котором он был в прошедшие времена. Но тут возникает вопрос. О чем именно свидетельствует химический состав раковинки форама? Знаете, что мы делаем в лаборатории? Мы выращиваем эти микроорганизмы в контролируемых условиях. Мы контролируем температуру, соленость воды, режим питания и стараемся представить, как все это влияет на химический состав раковины. Ученые исследуют химический состав раковинок этих крошечных субъектов, стараясь понять, насколько точно они отражают влияние окружающей среды. Полученные ими результаты будут являться ключом к расшифровке информации, заключенной в окаменелых форамах. Мы месяцами возимся со своими питомцами. С любовью взращиваем их и ухаживаем за ними. Мы называем эту живность букашками. Питомцы Спэро помогли узнать, где и когда начался последний ледниковый период. Установить связь между температурой и парниковыми газами, между содержанием соли в океане и температурой. Нам удалось определить, насколько интенсивным был ледниковый период, сколько льда было в Северной Америке и Европе, как рос и исчезал ледяной покров. Разве не удивительно, что мы, как вид, можем составить себе представление о своей планете, изучая ее окаменелости? Удивительно, что эти форамы, с помощью которых ученые изучают долгосрочные тенденции прошедших тысячелетий, и сегодня служат изучению формирования климата. Жизненная сила Земли ежеминутно порождает организмы-носители этой силы, важным элементом которой является углерод. Этот элемент самым удивительным образом циркулирует на Земле. С осадками он попадает сквозь атмосферу в виде своей двуокиси, поглощается бесчисленным множеством организмов, включая форамов. Углерод накапливается в слоях умерших организмов, которые становятся почвой и камнями. Он содержится во всех пластах Земли. Когда пласты сдвигаются, давление в них возрастает, образуя каменные породы. Газообразный углерод возвращается в атмосферу в том случае и при извержении вулканов. Земля геологическая и Земля биологическая – это две тесно связанные между собой системы. И те большие изменения, которые претерпевает планета на протяжении миллионов лет, невозможны без влияния организмов на химический состав Земли. Что же управляет перемещением пластов Земли и выбросами углерода в небо? Форамы, не участвующие в этом процессе, не смогут дать ответа на этот вопрос. Чтобы получить его, надо копать глубже. Эти процессы протекают во времени еще более крупного масштаба, в сотни миллионов лет. На протяжении последних нескольких сотен миллионов лет известные нам сегодня континенты перемещались по поверхности планеты как пазлы.
Гарольд Тобин хочет знать, какая сила сдвигает континенты. Этот процесс познания открывает глаза на то, что окружает нас на нашей планете. Смотря на гору, вы должны понимать, что она находится именно в этом месте как результат целой серии геологических процессов, происходивших на протяжении очень долгого времени, которые может быть измерено лишь в гигантском масштабе. Изучение этих процессов привело его к берегам Японии, в водах которой сдвиг континентальных пластов создал очаг землетрясений. Чикью — это судно, которое специально оборудовано для глубоководного бурения в научных целях. Этот корабль уникален. С его помощью мы собираемся осуществить глубоководные бурения. И хотим проникнуть в ту часть планеты, которую мы еще никогда не видели. Тобин и его команда намерены пробурить земную кору и проникнуть на глубину в 3 раза превышающую глубины, на которые когда-либо проникали ученые. Тобин – один из научных руководителей исследовательского судна «Чикью». Он будет руководить первым пробным плаванием этого нового судна. Да, это первое большое бурение, которое нам предстоит выполнить. Я впервые вижу этот корабль в полностью подготовленном состоянии, с обученным персоналом на борту. Мне все нравится. Отлично, да. Вот 3 буровых наконечника разного вида. Только сейсмологи знают, что происходит в недрах. Вот морское дно, а вот зона разрыва. Можно увидеть разрыв на поверхности, но землетрясение происходит глубоко под поверхностью Земли, на глубине нескольких километров. Чикью собирается проникнуть в суть этого таинственного действа и просверлить поперек, насквозь. Да, оно наполнено. Но чтобы осуществить это, нужна специальная технология. Все остальные установки на судах добывают нефть и газ. Наша буровая добывает данные. Задача Чикью — добыть материал из скважин землетрясения, чтобы изучить его свойства, а также опустить туда приборы и измерить параметры землетрясения. Все достаточно просто. Бур опускают на глубину почти 2 километра. Он вырежет трубу в толще океанского дна и поднимет на поверхность его фрагмент в качестве образца для исследования. Чикью пробурит земную кору на глубину более 7 километров, прямо туда, где сталкиваются земные пласты. Все системы работают. Но один тест будет выполнен позже. На борту корабля в полной готовности имеется все необходимое оборудование для проведения любых измерений. Мы добыли первую партию образцов материала земной коры со дна моря у берегов Японии. Все образцы находятся на борту нашего корабля и ждут изучения в лабораторных условиях. Мы готовы ко всему. Здесь не только скальная порода, которую Тобин предполагал обнаружить на дне. Нам представлялось, что материал коры Земли в мантии — это твердые скальные породы высокой плотности. Но теперь Тобин убедился в том, что землетрясения могут вызвать только 2 легчайших элемента — водород и кислород, а вместе H2O. Вода входит в структуру скальных пород. Для геолога эти 2 легчайших элемента являются взрывоопасными. Вода — катализатор всего процесса. Вот ее-то Тобин и надеется найти в собранных им образцах. Он полагает, что вода — главная причина любого землетрясения. Именно она делает минералы нестабильными и сдвигает тектонические пласты. Когда Земля была молодой, она представляла собой смесь равномерно распределенных элементов. Но затем более тяжелые элементы, металлы, опускались вглубь, к ядру Земли. Из-за тяжести собственного веса и под действием радиоактивного распада они нагревались до миллионов градусов. Этот жар поднялся выше, к более легким элементам, и привел в движение минералы, находящиеся под пластами.
Мантия Земли превратилась в котел. Тектонические пласты перемешивались в этом котле. Когда вы ставите кастрюлю с кашей на плиту, она нагревается снизу, каша кипит и перемешивается в ней. То же самое происходит в мантии Земли, но только очень-очень медленно. Но как Земля получила эту удивительную смесь химических элементов? На этот вопрос не сможет ответить ни одно бурение в мире. Ответ следует искать за пределами нашей планеты и на другой временной шкале, с интервалом в миллиарды лет. Мне очень удобно вести отсчет времени миллиардами лет. Я просто привыкла к этому. 7 лет назад космический корабль Stardust отправился в путь навстречу с посланцем из далекого космоса. Преодолев более 3 миллиардов километров, он достиг своей цели и встретился с кометой Wild-2, первым посланцем отдаленных глубин Солнечной системы. Задачей корабля Stardust был сбор космических частиц, распыленных в хвосте кометы. Корабль встретился с кометой, развернул коллектор и пролетел с ним сквозь хвост кометы более 300 километров среди ядерных частиц. Но это была только первая рискованная часть его миссии. Он должен был также доставить собранный материал на Землю, пролетев сквозь ее атмосферу на невероятно большой скорости. Год спустя капсула с образцами приземлилась в Юте. Это был волнующий момент. Его наступление мы ждали не 1 год. И мы даже не могли предположить, что же мы увидим, когда вскроем контейнер. Мы только знали, что это будет хороший материал. Все, что они нашли, порыскав по пенопластовой панели капсулы, это миллиграмм космической пыли, которой едва бы хватило, чтобы покрыть ею головку гвоздя. Но каждая крупица была посланницей далекого прошлого. Это материал из самых отдаленных, самых холодных, самых древних регионов Солнечной системы. Он приближает нас к той точке, с которой начинается формирование планет. Каждая крупинка будет подвергнута высокотехнологичным исследованиям в космическом центре НАСА. Мы все внимательно изучим. Частицы могут быть в сотни раз меньше толщины человеческого волоса. У них внутри иной порядок величины. Он меньше, чем тут. В каждой крупинке, в ее структуре, химическом составе, ее окружении зафиксирована ее история. Мы видим двуокись, смотрим, где она сформировалась, при какой температуре и в каких условиях, при каком давлении и что могло сформировать ее. В кометах очень важны соединения азота. То, что они обнаружили в этих образцах, будет подкреплено информацией о том, что они узнали при изучении других частиц, полученных из космоса. Вот этой пылинки. История этой крупинки – это история нашей Солнечной системы. Как видно на этих 2 изотопных снимках. Она образовалась и сформировалась в облаке пара, которое было выброшено при гигантской вспышке сверхновой звезды. И, может быть, мы держим в руках частицу именно той звезды, которая дала жизнь нашей Солнечной системе. Когда мы видим это, мы на самом деле думаем, что видим сконденсированную сверхновую звезду. Когда я впервые увидел это, я понял, что это что-то необычное, чего я раньше никогда не видел. Каждая звезда — это фабрика химических элементов. Эта фабрика производит тяжелые атомы, сплавляя в ядерных реакциях атомы легких элементов, таких как водород и гелий. И так до тех пор, пока не начнется выплавка железа на этой звезде. Тогда ядро разрушается, и звезда взрывается. А вновь образованные элементы разлетаются по всему космосу. Через некоторое количество световых лет они попали в облако, медленно скапливаясь в диск, который и сформировал нашу Солнечную систему.
Некая смесь элементов, обладающих своими неповторимыми свойствами, собралась в шар, который впоследствии стал Землей, нашей планетой с ее удивительными свойствами. Земля представляется мне небольшим шариком из камней и металла, которые вращаются вокруг звезды среднего размера. Звезды живут, они умирают, они испаряются в пыль. Эта пыль становится другими звездами. Это космический цикл, он будет продолжаться сотни миллиардов лет. А когда он закончится? Ответ на этот вопрос перемещает нас во временную шкалу с самым продолжительным из известных периодов времени. Алекс Филипенко – астроном. Исследование приводит его на вершины вулканов и назад к началу самого времени. Возраст Вселенной насчитывает примерно 14 миллиардов лет, то есть 14 тысяч миллионов лет. Это очень-очень большое время. Но суть заключается в том, что у Вселенной было начало, конечное количество времени тому назад. И сегодня нам хотелось бы понять, бесконечна ли она? Какова продолжительность жизни космоса? Чтобы найти ответ на этот вопрос, Филипенко приехал на Гавайи, в обсерваторию Кек, где установлен самый мощный телескоп на Земле. То, что Вселенная расширяется, нам известно уже почти 100 лет. Галактики разлетаются от нас. И вдруг однажды притяжение сработает как растянутый резиновый трос и заставит их резко повернуть обратно. Филипенко определяет скорость галактик в прошедшие световые годы, наблюдает, как изменяется расширение Вселенной с течением времени. Он надеется понять поведение космоса в самом громадном масштабе времени, ощутить ход самой вечности. Наш самый яркий объект пока не проявляет себя. Ожидание может быть долгим. Из-за этих облаков мы сегодня, пожалуй, не сможем увидеть никакого красного сдвига. Ни одной сверхновой звезды в таких условиях. Меня это очень беспокоит. А еще меня беспокоит это легкое облачко. Сегодня, к сожалению, над обсерваторией Кек плотные облака, и мы не сможем наблюдать очень слабые сверхновые звезды, которые существовали миллиарды световых лет тому назад, потому что они очень-очень слабые. Для Филипенко сверхновые гигантские звезды всего лишь средство измерения расстояний в космосе. Все сверхновые звезды типа 1А одинаковой мощности. Они как стандартный электрический фонарь. Но измерив яркость сверхновой звезды и сравнив ее с известной мощностью, мы определяем расстояние до нее. Чем слабее сверхновая звезда, тем дальше находится галактика, в которой она обитает. Но чтобы определить скорость расширения, он должен знать, насколько быстро движется галактика. Если ее свет смещается к красному цвету, то она движется от нас. Если к синему, то движется к нам. Облака уходят. Прекрасно. Вот, сейчас немного прояснилось. Ну что ж, понаблюдаем еще немного. Конечно. Конечно, понаблюдаем. Филипенко использует просвет в облаках. Мне кажется, мы вот-вот увидим сверхновую звезду, которая могла существовать 6, 7, 8 миллиардов световых лет назад. Пока ничего нет. Вот тут чуть правее. Еще правее. И, наконец, вот она, смотри. Великолепно. Он зафиксировал свет сверхновой звезды, который шел сюда 6 миллиардов световых лет. Ее свет сдвинут к красному цвету, что подтверждает прежнее открытие. Расширение Вселенной пока не замедляется, оно ускоряется. Это большой сюрприз. Этого никто не ожидал. Никто. Мы переживаем эпоху нового расширения в жизни Вселенной. Наша Вселенная началась с небольшого фрагмента.
Мы даже не можем точно сказать, как она появилась. Она была маленькой точкой. Но затем, в первый миг своего существования, она начала расширяться. Очень-очень быстро, как надутый шарик. Затем, 4 или 5 миллиардов лет назад, подключился какой-то новый вид энергии, который заставил Вселенную ускорить ее расширение. Она разрослась в размерах, и ее расширение ускоряется до сих пор. Но почему? Какая сила раздвигает пределы Вселенной вот уже миллиарды лет? Невероятно. Но это может быть последовательность субатомных явлений, каждый из которых занимает ничтожно малый отрезок времени. Оказывается, что расширение Вселенной, измеряемое в самом большом масштабе времени, миллиардами, а в будущем триллионами или квадриллионами лет, определяется поведением материи, происходящим в минимально возможном масштабе времени. Это не умещается у меня в голове. Это мне кажется фантастикой. Какая сила заставляет ветры дуть? Быть может, это расширение далеких галактик? А какую загадку таит в себе космическая пыль, пронизывающая нашу Солнечную систему? А вращение Земли под нашими ногами? А бескрайние небеса над нашей головой? Ученые ищут ответы на эти вопросы. Исследование обширного временного континуума дает мне, как ученому, возможность понять, как то, чем я конкретно занимаюсь, вписывается в значительно более общую картину. Наука учит нас ценить безмерное, невидимое и непостижимое. Наука заставляет нас отвлечься от контекста и увидеть, в чем мы правы. Мне кажется, что способность думать о времени входит в структуру нашей ДНК. Наше воображение рисует безграничные течения времени в гигантских космических масштабах и в будничных циклах земной жизни. Но события оказываются связанными в единую картину, если понять, что масштаб измерения времени соразмерен масштабу событий. За одну секунду протекает жизнь бесчисленного множества миров, изучение которых становится возможным при постижении времени. Продюсер и режиссер Джонатан Группер. На русский язык фильм озвучен кинокомпанией Селена Интернешнл по заказу телеагентства «Русский репортаж».